Проблема у нас такая, у нас стук где-то идет в районе руля, причем прям сразу в этом месте, в рулевой колонке. Причем он прям вот здесь слышно его очень отчетливо. Сейчас будем разбирать, смотреть, выяснять, в чем причина. Так, мы сняли руль, и чтобы нам не повредить потом шлейф, вот он стоял ровно посередине. Вот так, ровно посередине. В разъем руля входил. Если его сбить и неправильно поставить, то оборвется лента. Придется ее менять на новую. Колеса ровно, руль стоял ровно. Если разбираем и забываем, лучше записать видео и посчитать обороты. Сколько влево, сколько вправо. Ну, по крайней мере, хотя бы в одну сторону надо посчитать. Получается у нас 1, 2, 2,5. Получается половина. 1 и 2. Также в другую сторону, может быть, различия небольшие. У нас 1, 2 и половина. Да, половину возвращаем. 1, 2. Перед тем, как поставить все на место, собрать рулевую колонку, лучше перепроверить, посчитать обороты, чтобы не порвать шлицы. Все. Так, вот здесь заглушечка у нас отворачивается против часовой. Снизу болт. Здесь саморез, точнее, здесь саморезы. Это сейчас вытаскиваем разъем, отсоединяем. Ну и пытаемся вытащить ее полностью. Вместе с замком, скорее всего, пойдет у нас кронштейн. Вон там пошел. Вместе с замочком. Так, снова включаемся. Сейчас расскажу примерно, как что где разбирается, чтобы нам вытащить рулевую колонку. Так, у нас получается, надо было провода все отстегнуть. Вот этот трудный разъем, который крепится на креплении рулевой колонки. Здесь с краешка маленько отжимается усик, и вниз он падает, и там тоже вытаскивается. Сложный такой момент тоже. Здесь, я уже повторюсь, по-моему, откручивалось у нас против часовой. Это все наружу вытаскивается разъемы. Газ и СТР-2, наверное, задний привод. Ну, неважно, отключаются разъемы. Эти все разъемы. Там разъем на замок зажигания. И еще один разъем, тут их 2. Плюс еще какая-то то ли подсветка, то ли еще что-то, неважно. Здесь надо было внизу еще открутить, чтобы панель маленько отошла полностью. Ну и 4 точки крепления. Здесь сверху и там сзади 2. 1 и 2. Сейчас будем его вынимать. Смотреть, как он на шлицах, не на шлицах, еще пока не знаю, как он там. Так, перед снятием еще убрал органы управления поворотниками света. 2 здесь, 1 вот снизу. Вот он, 1 снизу. Все, и все снимается. Не надо по отдельности их ничего разъединять. Все модулем сразу снял. В целом. Так что сейчас будем вынимать колонку. Включаемся. Чтобы снять колонку, надо открутить вот здесь. Открутил вот эту муфту, она там не пошла. Так что надо вот здесь откручивать. Здесь открутил одну дырочку.
То есть без один болтик вытащил его, и вся колонка выходит. Фокусируемся. Так, ну все. Да, 4 точки крепления. Вся проводка просто отсоединяется, и колонка полностью вытаскивается. Так, сейчас будем разбирать, скорее всего, вот этот вал и смотреть вот это вот соединение. Где-то вот здесь вот оно начинает стучать. Так, вот разобрали рулевую колонку, снимаем и разбираем ее. Разбираем следующим образом. Чтобы разобрать ее, снимаем пружинки. Пружинки у нас стоят 2 штуки. Вот здесь одна, а вот здесь другая. Их снимаем, чтобы убрать натяжение. И два болта вот отсюда и вот отсюда под шестигранник. И потом у нас еще будет в районе подшипника вот такой, стопор. Его вот отсюда вытаскиваем. И можно будет его вытаскивать. Но еще вот такой момент. Надо будет отпустить, чтобы колонка маленько ушла в зацепление, чтобы она свободнее была в наклон. Она прям сама отпружинит все. И потихонечку начинаем просто его вытаскивать. Вытаскивается он более-менее легко, без всяких усилий. Вот он вот здесь вот только за это держится. Его вынимаем, ложим и потом смотрим. У нас где-то в районе подшипника вот здесь болтается, видно грязная смазка. Вот здесь начинает что-то касаться. И еще ремкомплект вот здесь меняется яблоко, так называемое яблоко. Чтобы его снять, вот сейчас его никак не снимешь. Чтобы его снять, его надо наклонить, полностью наклоняется. Здесь он видно паз, и он просто вытаскивается. Так же самое вставляется. Вставил, кверху приподнял. Все. Вот здесь 2 пластины пластиковые, посередине в них пружина. Вот они вот здесь изнашиваются, и происходит неприятный стук вот в этих соединениях. Вот здесь и на этой алюминиевой части. Бывает вот эта алюминиевая часть, сейчас разберу, она изнашивается, и приходится этот вал полностью тоже менять, либо наваривать аргоном, чтобы устранить вот здесь вот этот стук. Он у нас очень неприятный. Он вроде мелкий, но неприятный. Сейчас будем снимать. Вот здесь он происходит люфт, и он начинает болтаться туда-сюда. Сейчас он подпружинен маленько в другом положении. Сейчас развернем, посмотрим, какой у нас изноз. Так, разобрали вал, вытащили отсюда подшипник. Подшипник у нас болтается в валу, причем он легко заходит, все, он и здесь же болтается. Сейчас будем кернить, смотреть, чтобы он зафиксировался. Он, скорее всего, здесь начал подкусывать. Сейчас я его помыл, более-менее легко стал вращаться. Так подкусывал. Сейчас новую смазку поменяем, будем все собирать назад.